Всех приветствую. 3 июня 2017 год. 10 градусов тепла сегодня. Сейчас будем менять рычаг передний. Левый изогнутый. Думал, стойки поперечной устойчивости, поменял их. Ступни прошел. На неровности для лежачих полицейских слышны стуки подвески. Определили как рычаг. Меняем своими силами, как говорится, в полевых условиях. Домкрат будут на 2 домкрата. Вот второй домкрат для подстраховки. Менять буду вот этот рычаг кривой. Болт. И вот здесь вот гайка. Надеюсь, все открутим. Надеюсь, открутим все. Болты беру. Так, открутить надо будет здесь вот болт, там вот гайка или она, не пойму. Вон торчит. Вот он. Болт и гайка. Открутить от соленом блоке. И вот эту гайку на шару. Так, гайка вроде пошла. Гайка пошла.
пальцем что ли? А? Гайка открутилась. Гайка открутилась. Так, теперь как-то надо выбить ее. Выбить из этого. Из цапа. Так, аккуратненько ударил молоточком. По пальцу аккуратненько ударил, и он пошел. Только вот единственное, даст он выйти, там мешает привод. Снимать мешает? Ну, в привод упирается. Если бок его. Боком туда. Ну, теперь надо вот это откручивать, смотреть. А, вот он, в принципе. Он, в принципе, дает. Что там? Болтан. Да шаровый болтается, палец вот так вот. Он не тух. Так вот ходит. Ну, он же должен мертвый ходить. Ну, тоже должен, да. А он болтается. Короче, вот он. Где он есть? Вот он, открутил ее. Открутил. Сейчас будем вот это откручивать. Ставим блок. Насколько? На 18, наверное. А, точно, на 18. На 18 болт. Так, а там с той стороны насколько? Тоже на 18. А у меня больше нет, на 18. А у тебя есть на 18 ключ, нет? А? Ключа на 18 нет? Нет, откуда? Неужели тоже на 18, а? Да, на 19 проскакивает. Короче, сорвал я кое-как при помощи вот этой трубы. Оставил ключ вот так вот. И, короче, вот здесь вот снизу все-таки я его с места сдвинул. Вот, сейчас он легко вращается, но теперь стала гайка тоже вместе с ним вращаться. И ключ, и болт, и гайка на 18. Ключа нет на 18 сторон. А? Бля, ну случайно нашел. Да? Давай. Вот и ключ второй на 18 нашелся. Так, сейчас буду открывать. Подержишь? Чего? Подержишь? Хотя он здесь, наверное, сам зафиксируется.
там же, говоришь, паста. Что он проворачивается? Я не знаю, что там за пас, сейчас посмотрим. Смотри, ключ стоит нормально на месте. Стоит, А? стоит. Что руками понес. Блять, с этим, с болтом идет. С болтом крутится. Не сгораживай. Ну идет, идет. Что? Сейчас Ну, ключ открутим. сейчас это. А? Ключ болтается, он сейчас скотч там. Со скотча ставлю. Единственный болт вытащится у меня здесь. А, ну здесь вроде место-то есть. Ему вылез. Чё долго он крутится. А там резьба, наверное, это. Ну, вот. Шаг специально такой коротенький. О, что рука устал. Ну, пошла. Тебе дождя еще не хватало. Да. Все. А вот и дошки. Болт-то не вытащил? Болт не вытащил, надо его вытаскивать сейчас. Короче, дождик еще для полного счастья. Сегодня какое число? 3, да? 3 июня, лето. 10 градусов тепла и все остальное. Короче, гайку открутили. Сейчас болт вытащить надо будет в эту сторону. Здесь откручен тоже. Осталось вытащить. Так, ну болт вроде стронулся. Сейчас попробую вытащить. Вроде пошел. Так. Пошел. Болтяра. Блять, что-то уперся нахуй. Пластмасска, что ли, в этой? Он в этой болтался, бля, тогда. А? Болтался сайлент-блок. Где? Сайлент-блок. Вот, резинка. Я откуда знаю. Блин. А здесь? И чё? Короче, наверное, низ отвязывать, мне кажется. А, вот он даст.
Блин, не руль ли выворачивать надо? Может, надо руль вывернуть? Попробуй что? Дай ключ здесь лежит. Сейчас заведу, попробую рулем вернуть. Может. Ну что? Ну, все слабенько. А? Слабенько. Болтается? Ну, и это тоже, видишь, резинка. Че? Ну, что, Разбито? Подразбился уже. Надеюсь, что он стучал. А? Надеюсь, что вот этот стучал. Хотя там еще один рычаг есть. Вот колесо вывернул. Получилось вытащить. Вот что рычаг. Пальцы я поменял. Ой, не пальцы, а стабилизатор. Вот, стук не прошел. Вот там еще один рычаг. Но мне почему-то думается, что вот этот. А рулевые нормально? Да рулевые вроде ничего вроде. Ну, а стучало не когда руля, а вот на этих. На кочках? На кочках, на лежачих по прямой прям. Так, какой он там? Я тут вверх. А, вот так что ли? А? Так что ли? Да. Он. Ну, он. Менять буду на ТРВ, фирма, оригинал дорогой. Вот, видишь, А? это мертвый стоит. Это мертвый стоит, а это уже... Видишь, она тебе... Пойди сюда. А это здесь руками, вот да? больше сделай. Да мне туго горло. Покачивается. Резинка отошла, да? О, видишь, покачивается. Ну. Что-то они стали это, остальные делать, я не знаю. А? Ну, вот Какой как положено. Я говорю, стали это. Почему тут на них они это, стальные рычаги. Вот пятерка была тогда, там на ней вся алюминиевая вот эта вот подвеска. самоконтроль. Она, да, вот это. Вот эти вот они как поджаты. Вот это. А обратно они, видишь, встают в это, как в резьбу немножко. Разжимаются. Ну что, ставлю? Ну, болта нет? Вот тут болт. Вот. Вот он стук тоже, да? О. А вот еще. Болт. Болт там остался. Я не пойму, только вот это для чего? Пролез вот это для чего? А он что-то это, смотри, в эту сторону смещен даже немножко. Как-то вот не вот так должен, ну, вот по центру, да? Он туда, вот сюда.
Смотри, резинка. Резинка выезжает. Это детка. Смотри, резинка выезжает. Видишь? Это втулки. Это втулки, ё-моё, резинка. Ладно, надо ставить. Так. Что мазать не надо здесь? В принципе, здесь все смазка. Потому что, наверное, тот пальцем болтался, да? А? Тот пальцем болтался старый же, наверное. Да не, здесь просто повернуть его надо, измудриться. Блин. Коленка. Чуть-чуть. Ну, да чуть-чуть почти зашел. Не хватает какого-то поворотика. О! Все. Что? Да. Ну, ты его сразу не затягивай. Я наживлю просто. Живи, да, чтобы тебя не болтался. Так, ну все. Палец зашел. Привод мешал, никак не мог засадить. Сейчас наживлю гаечку. Гайка самоконтращаяся. Так, наживил, сейчас буду там гайку фиксировать. О. Здесь, в принципе, свободу заходит. Так, болт упал. Вот он болт. Да он болт достал. Вот он болт, обыкновенный болт. Ничего особенного. Да? На 18. А почему туда? А? Ну, ладно, пас как под шпонку. Ну да, я тоже не пойму. Так, теперь надо болтик засунуть туда. Ага. Ну, птички ты. Кастрюля порвала, кастрюля насрала. Что-то делают не в эту сторону. Ну что, А? встает, все нормально? А теперь надо колесо повернуть. Да, а если так вот шевельнуть? А, нет. Сейчас, подожди, я заведу
А ты тогда повернешь. Нет, не сходится отверстие. А почему? Но она отжалась. Он тебе ж был этот. Открученный был, да? Да что ты, ёлки-палки. Да я вам сейчас... Давай. Смотри, давай, вперед. Давай. Идет? Хорош. Что? Да? Отстало? Да нет. Да что ты, ёлки. Давай еще. Стой. Еще чуть. Еще. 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 Да что ты, блин. Ты глуши. Одной рукой и сместить не получается. Давай, Че? поднимай. Ты его, знаешь, это, шевели в сторону, по сторонам. О. Еще вверх, пониже. Повыше. И вперед чуть-чуть. Куда вперед? На меня. Пошел? Шевели его так чуть-чуть. Во. Давай, шевели. Защиту бы снять и все пошло по-быстрому. Снимать меня неохота. Ну что? Ну сейчас подожди. Шевели.
Подожди, подожди, там зацепился. Да ёпта. Шевели. Подожди, подожди. Блять, неудобно. Не залезть, ничего, блядь. Пальцем двумя пальчиками цепляешься. Так, А? ну вот так я. Да он цепляется вот за эту еще. Ага. Пошевели. А подними ту сторону. Вот так. Так не перекосят, представляете. Да мне пока его загнать в болт. Ага. Бля, выходил хорошо. О, Идет? да чуть-чуть прошел. О. Даже не качай. Идет? Тихонечку идет. Шевелитесь. О, все. Загнал. Да, вышел. Фу. Вышел. Ну все, в принципе. Все. Осталось закрутить. Не, ну основная эта работа сделана. Что не говори. О! Так, гайку сейчас накрутим. Сюда играй. Грей, говорит. Что не помогает. Сейчас смазочку брызну. На резьбу. А? Я говорю, Грей, что не помогает? Нет бы помог бы. Да, Грек? Грека, помогать собираешься? Так, прокручивать сначала. Ну да ладно. Здесь тоже. Сейчас шаровый потянем немножко повыше. Вот такая вот головочка. Насколько она там? На 27, по-моему. Наклейкой. Заклеен, по-моему, на 27. Звездочка вот эта. Это у нас гайка. Вот этого пальца. Гайка. А здесь болт. Для чего так прорезь вот это вот непонятно. Вот это вот. Как будто под шпонку. Никакой шпонки там нет. Интересно, интересно. Нажми на рычаг, чтобы... А? На рычаг нажми, чтобы он прижался, да.
Прокручивается что? Прокручивается. Прокручивается. Так, это на 27. Сейчас посмотрю ключ на накидной на 27. Короче, шаровый прокрутится, палец шаровый. Вот. Не могу затянуть. Чтобы затянуть, надо накидной ключ. Накидной ключ вот такой вот на 27. В пальце есть под шестигранник отверстие. Володь, ты что делаешь? Вставляешь и затягиваешь. А? 27 у меня нет, значит сейчас будем что-то мудрить. Попробую сейчас вот этим до 30 А что ты делаешь? держать. А что ты его так поднимаешь? А чем еще он занимается? А чем еще он занимается? А баба где? В городе? А? Ничего, заворачивай. Да вроде на 30 он включен. Она, видишь, в этой в самоконтринке туго идет. На 30 ключ вот подошел, затягивает эту звездочку, так сказать, гайку. Так вот он еще тренируется. О. А он сам дрессирует, надо лапу встает, как ему. Вот ничего для Ну вот, затяжка пошла. Там Так что BMW можно делать своими руками. В полевых условиях, можно так сказать. Не обязательно в дорогущих сервисах. Можно и самому. О, вроде подтянул. Сейчас попробую этой головушкой еще. Так, а где трубка? Хорош, наверное, да? С трубой затянул я ее. Фух, гаечку. И потом открутить бы. Так, теперь надо эти. Теперь надо
Эти затянуть. Два ключа на 18. Ключ согнулся, наверное. Ключ согнулся, когда разворачивал. Так, Деда, этот ставим иди сюда. держи. Кто там? Какой-то дурачок. А мы не видели, мы только слышали. Подержишь? Подожди, держи, подожди. Нет. Всё, всё, всё. Дед, там, А? Что? иди сюда. Ну ты видишь, что делаешь? Подожди. Закрой дверь. Ходи сюда. Что там? Ну, этот железный барон. Железный дровосек? Соскочил, а? А? Короче, ну-ка, попал я? Не знаю. Попал? Ну, вроде, да. Деда, мне долго ждать-то? Ну я откуда знаю, долго. Что там? Ну, просто я пройду. Ну подожди сейчас вот. Еще немного. 1 минуту. О, подтянуть надо. Так, я зарядку заберу. Холод. Да где-то вот. Володь, А? Поставь. не очень горячий. Это, Холодно? А что? Не жарко. Ну тебе за это работаешь. Телефон на зарядку ставила. Скольки тянуть-то? Я ушла. А? С трубой хорош, может? Хорош, а ты встаешь, наверное. А? Ты трубой тянешь? Ну да. Ну хорош. Хорош. Так, это мой. Да. Мой согнутый. А это может мой? Че? Вот это не мой ключ? Какой-то, У меня 2 на 18 было. знаю. Как он смог ко мне попасть? Ну как обычно попадает к тебе? Не знаю. Обычно мои ключи. 13-й ключ ты мне так и заиграл. У меня 2 на 18 ключа было. 2 на 16, 2 на 18. А теперь у тебя как-то попал. Я Не знаю. Ну все, рычаг установлен. Здесь затянут болт, здесь тоже затянут шар. Вот новый. Все, ставлю колесо, снимаю замкрат. Вторая сторона аналогично. Да? Откуда ты знаешь? Не, ну она же не по-другому снимается, правильно? Так, колесо поставил. Блок сейчас покажу, как он стоит. Вот он. Блок. Так, вот второй. Теперь на правую сторону буду завтра менять. Монтировать.
Такой вот лобачок. 2 раза дешевле оригинала. Не знаю, сколько проходит. Посмотрим. Так, инструмент какой. Гайку вот эту вот нашарим на 27 голова. На 27 такая вот звездочка или как она. Вот. Но еще желательно иметь накидной такой же. Потому что при затяжке вот, проворачивается палец, приходится вставлять вот шестигранничек, держать его. Ну, с головкой никак его не ставишь, приходится, необходимо накидной. Я использовал вместо накидного на 30 ключ. Ну, вроде держал, затянул нормально, затянул от руки, а потом уже, когда притянулся палец, уже вот этим накидным, головкой уже до конца основательно он затянулся, а до этого проворачивался. Ну да ладно, вышли из положения. А лучше, конечно, иметь и вот такую головку и накидной такой. Так, здесь болт. Болт на 18, гайка тоже на 18. Использовал такой ключ. В принципе, с воротком, с головкой туда не подлезешь. Не подлезешь, мешает. С одной стороны подкрылок, там еще жестянка, скелет подкрылка. Вот. И с другой стороны гайка тоже. Нифига не подлезешь. Там тоже мешает. Вставлял ключ сюда. Вот, ключом только сорвал. Ну, соответственно, рычаг нужен был. Труба. Вот как-то так. Завтра вторая сторона будет. Вторую сторону показывать не буду. Смысла не вижу. В принципе, одно и то же. Ну ладно. Все. Всем пока.